Ну что ж, раз все уже подарили, тогда можно приступать и к сегодняшней медитации. И вначале проводим расширенные всеобщие сонастройки. Мы вновь настраиваемся, обновляем нашу сонастроенность по сакральной триаде Аране Дом, утверждая все глубже ее как основу сознания и реальности, где все основано на взаимодействии божественных Дитя Отца и Матери. И это пропитывает и пропитывает всю любовь и раскрывает новые глубинные взаимосвязи, взаимодействия всего со всем, и побуждает в том глубже раскрытие сознания уникального сотворца, меча универсума. И в том мы сонастраиваемся по сакральным инструментам Аранео скипетром, державой, ключом крестом вознесения и развития, единым крестом Христа, истинным нательным крестом. Настраиваемся с сакральными мечами и с другими инструментами духа. Мы настраиваемся и с троичными тронами, с троичной короной, венцом и ярным нимбом Дитя Христа, и продолжаем раскрывать их сакральную силу. Мы настраиваемся по триединству полярности плотной материи, настраиваемся обновленными частицами, первоэлементами, стихиями, формами сакральной аронеогеометрии через оракут Метатрона и Аратангарам. Настраиваемся на ключи Арапи, Арафи и другие ключи, обновляя все параметры материи, полей, жизни до глубинных слоев, до самих основ. Мы настраиваемся также с единым алмазным колоссом, настраиваемся с его алмазным остовом и глубже настраиваем колосса, единого Христа, настраивая 13 и 8 чакровые системы, и в том глубже объединяем все слои мироздания от цветовых уровней до самых плотных. Мы настраиваемся также и через единый остов мы настраиваемся сетями световых космических храмов, сетями арктурианского коридора, сетями опоры проявления рецитаделей духа, настраиваемся зеркальным коридором сотворения и единым солнечным телом глубже, и настраиваемся глубже с всеми солнцами, от больших до самых малых, через солнце, укрепляя единство и фрактальность всего мироздания. Мы настраиваемся также с единым торическим дыханием, настраиваемся с единым тором, и уже дыша в единстве со всем миром, мы приветствуем и настраиваемся силами Святого Раннего Духа, приветствуя архангелов, архей, все ангельские силы службы, всех херувимов, серафимов, силы, престолы. Настраиваемся с обновленными пламенами и частотами, аспектами Раннего Духа и продолжаем все глубже заменять токи, аспекты на Аранео. Мы настраиваемся с хромузки небесных сфер, небесной звонницей, всеми инструментами звука, с гонгом и нимбом, колоколом и всеми другими инструментами, настраиваясь на общие хоры, кантаты и соната, и продолжаем совести сотворение в мире мир. Мы настраиваемся и со структурами управления реальностью, живыми полями Меркаба, Мерквик, Меркева, Меркара, Меркара, Меркита, другими полями все глубже, сопрошивая, объединяя их, настраивая, и в том все глубже переключаясь на новые матрицы и структуры. Мы настраиваемся также с единым древом жизни, глубже объединяя крону и корни, и приветствуем хранителя единого древа, рака, радужного змея, единую кундалини, приветствуем хранителей мудрости единого древа, и приветствуем все семьи божественные и космические, глубже объединяя все монады, семьи и все души в них. Мы глубже настраиваемся и с великими богами, творцами, основателями, титанами духа, хранителями основ, богами Ранео Олимпа, все обновленные, расширенные Ранео Хрисмета, богини вечности и Тау богами, богини времени, хранителями пространств,
и всеми божественными образами Отца и Матери, продолжая креплять с ними сотворческие связи. Мы также настраиваемся, укрепляем наши связи сотворческие сетями едиными РНО-сетями святых и Богородиц, учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, и крепим единое построение душ в сетях РНО-пауки, едином равнорите Духа. Мы также укрепляем и настраиваемся единое маргинальное тело Христа и маргинальный Тор, и крепим все структуры смыкания рар основ, все магистрали восхода, мосты, переправы, все нити, смыкающие рар сны. Настраиваемся с радикальным лабиринтом, с новым кино, и глубже настраиваемся с новыми ролями и программами РНО судеб. И все ярче утверждаясь в осознании единства всех и всего, искренне всех, всем Богу любовь. Благодарим. Божественные трансформации, единые трансформации родов разворачиваются все ярче, и в нарастании этих процессов укрепляются, усиливаются контрасты раротоков, и в этом все более расширяется дыхание вихрей РНО хаоса, которые все более стирают все прежние структуры и форматы, и те души, которые телесными полями глубинно привязан к ним, и продолжаем все более в этих процессах трансформации и очистках разворачивать равновесно РНО, матрицы и новый рождающийся порядок. И в этих процессах важно также глубинно осознавать роль РНО хаоса и видеть его истинную суть, его служение в том. Поэтому мы настраиваемся с управителями РНО хаоса, приветствуем всадников РНО апокалипсиса, приветствуем и всех хранителей балансов света и тьмы в новых РНО токах и настройках. И продолжаем свести все процессы трансформации и телесных РНО родов. И тема сегодняшней медитации обозначена как дыхание ара хаоса. Продолжая далее нашу работу, мы принимаем послание оркестровой ямы, продолжаем работать со светозвуком, раскрывать творческий потенциал сакрального дитя Творца. Великий дирижер, как правило, в тени им управляемых событий, и не за славой людской приходит в мир неосознаваемых страстей. Ведь если управитель оказывается вместе с актерами на его сцене, то означает, пришла пора прощаться под занавес и аплодисменты. Пока не явлены для всех герои, идет борьба, звучит оркестр. Его незримые музыканты, но у каждого своя святая огненная роль. Без музыки, то есть без магнитного, четкого волнового управления, не сможет проявить себя и выполнить задачи здесь ни один актер. Слагаются куплеты песен, мелодии всех расставляют по местам. Сердца прорисовывают картины сообразно сиянию кристаллов, а сам оркестр расширяется звучанием уж на новые пространства, все больше тем оживляя полотна жизни в мирах тверди. Нео-Ара. Прислушайся к мелодиям любви в глубинах сердца Роотра. Среди них особое внимание удели тем, что менее всего уху слышны. Но в них великая стабильность и сила, не податливые для земного, поскольку являются продолжением песни духа алмазной чистоты. Разверзнутые покровы ночи сияет свет утра, освещая и яму. В ней оркестр торжественно исполняет финальные аккорды снов.
Не человек, но сам Дух Святой преображает одеяния музыкантов, чтобы встретить рассвет, как полагается, в доспехах Бога. Благодарим за послание, все настройки, ключи, настраиваемся глубже и с единым оркестром, всеми музыкантами вновь, инструментами духа, и также осознаем глубинные смыслы и настраиваемся и с разворотом событийности и судеб всех душ, и благодарим за роль каждой на этой сцене, которая постепенно закрывается все более. Продолжая далее нашу работу, мы принимаем послание хранителей глубже настраиваясь с процессами, что происходит в нем. Приветствие сакральному дитя в сиянии любви. Любовь есть истинное единство, она для всех одна. В ней исток всего, и в нее вернется все неумолимо. Насыщаясь в пламени святом, свой лик истинный все вспомнят. В матрицах красна вскрываются слои искажений, поворачивая на поверхность всю изнанку до «я», вызывает болезни в теле и телесном сознании, побуждая к исцелению, побуждая вспомнить истинного себя. Порой для многих то не просто окутаны сетями лжи, которые вызывают к телесным страхам и тело желаниям, но тот, в ком истина любви сильнее и глаза открыты, узреть через око сердца легко все уловки, манипуляции. Но все же дадим подсказку для умов через сердце, дабы помочь слегка сметенным в поисках пути себя. Зри всегда в корень сказанного, на исток мотивации. Корыстен или чист, исходит из любви или эго, страха. Любовь есть истинное единство, в этом ключ дитя. И кто в любви живет, мыслит, заботится о всех, о целом. А кто погряз в игре, отождествляясь с эго-ролью тела, заботится лишь о эго-себе, о наживе, прикрываясь ложью. Гляди через око сердца в корень, суть всегда родной. Суди не по словам, а по делам, как учил Христос всегда. Роль пробужденных не осуждать спящих, а будить собой, сияя истинной любви, о единстве всех всего напоминая. Благодарим за послание и настраиваемся глубже с этими процессами и погружаемся в божественное сердце, в состояние любви, единства, укрепляясь в мастерстве развлечения ложного от истинного и продолжаем далее свой путь. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание хранителей дитя. Приветствие сакральному дитя в процессах обновления. Божественная суть, как солнце, парит над твердью сна. И чтобы ни было в миру, как бы ни раскрывалась драма, солнце сердце знает истину, потому ничто не затмит и я. Но божественное дитя многомерен, многопоточен, и в себе соединил сияние души, духа, плоти, ментал, которые на первый взгляд так различные, но все ж едины. И это единство разных сред всегда движение порождает. И в этом интерес для великого сознания Творца миров. Движение духа, мысли есть творческий процесс всегда. То словно чисто дитя, что своими фантазиями увлечен, и, объединив противоречия, глубже познает самого себя. Творец – исток всего, а значит, он во всем сущем отражен. Узри его и в себе родной, раскрывая фрактальность ярче. Что происходит в частном рае, то и в целом, и наоборот. Единые поля сознания море, сложенное из капель «я» тел. Движение любое всегда к равновесию, единству стремится, и, достигнув его, выходит на новый уровень существования.
Но когда приходит затишье, накапливаются искажения часто, и, достигнув критических значений, нарушают равновесие. И так за циклом цикл, этап за этапом в вечном поиске себя. Сменяются лишь декорации, внешние условия картины. И ты, родной, проходя очередной виток смены циклов сна, концентрируйся на духе, ибо он вечен и приведет к истине. Мы благодарим за послание, настройки и продолжаем далее а, настраиваться с ними, настраиваться на сердце, укрепляться в духе и глубже осознавать в том истинная суть всех процессов, трансформации, и в том все более укрепляться в великом покое и благодати любви. И продолжая свести процессы всех трансформаций и расширяя дыхание Арахауса, мы настраиваемся с энергиями нового ара-порядка, с его структурами, и принимаем послание хранителей ара-порядка. Приветствие сакральному дитя в огне преображения. Слов сказано уже немало, и в сути слова уж не нужны. Дитя, что пребывает в родах, не нужны подсказки для ума, а скорее сила духа, стойкость и терпение все прожить. Когда крепчают вихри и шторма в глубинах миромер, и турбулентные потоки захватывают душ все больше, тебе важно оставаться проводником всех перемен, а значит, нужно хранить покой в сердечной тишине. Божественное сердце не знает драмы и страстей кино, ибо знает истинную суть всего, что через тело видишь. Для телесного ума также важно обрести духа покой, и для того необходимо взглянуть на всю картину шире. Воспари сознанием «я» над суетой и борьбой суждений. Узри корень духовных причин, что следствие породили. Узри за горизонтом события и рассвет новой ара-эры. Узри, как грунт печали и тревог дает ростки ара мира. Поприветствуй правителей Арахауса и всадников. В контакте с ними узришь, как управляются процессы, а с тем увидишь ярче, глубже детали замысла творцов, что проживаешь ты в триаде духа, души и тела, ныне. Из Арахауса пучины рождается всегда порядок новый. Узри вихрень хаоса, где расструктуру стягивает ноль, и из него, освободившись от груза прошлого, до оков, развернется ара-мир через сознание душ, их дух и плоть. Благодарим за послание, все настройки и фокусы, и продолжаем совести эти процессы, проходя через вихрение Арахауса и разрушение прежних расструктур, концепций и порядках, мы строим и набираемся энергии токов для проявления нового ара-мира, ара-порядка до самых глубин проявления, и делаем это в великом единстве любви. И на этом мы можем завершать сегодняшнюю работу. Благодарим все силы великой любви, благодарим всех великих богов, силы Святого Раннего Духа, всех космических кураторов-хранителей дитя, благодарим Нику, всех хранителей канала и все дарующие, сияющие сердца, которыми мы все более крепим наше великое единство, великой любви. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.